Добрый день, уважаемые слушатели! Сегодня я хочу вам представить программу заочного обучения, которая реализуется в Институте физической культуры и здоровья человека под шифром 440401 «Педагогическое образование. Направленность физическая культура и здоровье человека». Почему физическая культура и здоровье человека? Да потому что очень просто. В этой программе будет два направления. Это физическая культура и безопасность жизнедеятельности. Паспорт программы. Давайте здесь посмотрим следующее, что квалификация магистерской программы, срок обучения 2,5 года. У нас имеется 16 бюджетных мест, это достаточно большое количество. И стоимость обучения не такая дорогая, как я сказал. Это 40 800 рублей для граждан РФ и для иностранных граждан. Педагогическое образование, направленность физической культуры и здоровья человека носит такой интересный характер, что мы приглашаем всех желающих, кто хочет себя проявить именно в области физической культуры и безопасности жизнедеятельности. Вступительные экзамены какие? Это комплексный экзамен по направленности физической культуры и здоровья человека. Он носит двоякий характер. Два экзамена будет у вас. Это вы сдаете реферат, показываете, как вы умеете, владеете теоретическими знаниями, письменности именно в своей области. И второй будет носить такой характер, когда вы берете билеты и рассказываете о физической культуре и спорте именно по билету. Комиссия вас слушает и выставляет оценки. 50 баллов считается минимально. Если вы сдаете меньше 50 баллов, это значит двойка. Если больше, то тогда вы участвуете в конкурсе. Сроки подачи документов 20 июня, 6 августа 2022 года, если вы претендуете на бюджет. И 20 июня, 11 сентября 2022 года, если вы претендуете на внебюджет. Особенности программы. Это прежде всего стажировка в ведущих образовательных, физкультурно-спортивных и оздоровительных организациях Республики Башкортостан, что немаловажно сейчас. Второе, с первого курса возможность трудоустройства, то есть вы поступаете и уже можете поступать, работать именно в области физической культуры и спорта в любой сфере, какая бы эта сфера ни касалась. Пусть это будет детская спортивная школа, общеобразовательная школа, министерство спорта. Второе, с первого курса возможность трудоустройства, как я уже сказал, в образовательные учреждения, причем и крупные физкультурно-оздоровительные комплексы, и фитнес-индустрии, все везде принимают наших студентов, потому что они отличаются хорошими знаниями. Третье, карьерный взлет с более высокой стартовой позиции. Работодатели сделают выбор в пользу кандидата с магистерской степенью. И это действительно так, что когда студент заканчивает бакалавриат, он еще не имеет права быть руководителем, а вот кто заканчивает магистратуру, уже может претендовать на руководящие должности в области физической культуры и спорта. Четвертое, минимум теории, то есть здесь вы уже именно практикоориентированы и занимаетесь проектной деятельностью именно в образовательных маршрутах. Далее, какие же у нас идут дисциплины? Перечень изучаемых дисциплин, когда вы поступите в нашу магистерскую программу, будете изучать, то вы будете получать следующие знания по таким предметам, как теория управления. Без управления сейчас невозможно. И кто владеет управлением, тот в будущем будет руководителем. Дидактические основы электронного обучения. Без IT-технологий, без цифровой знаний сейчас практически невозможно работать нигде. Проектная деятельность физической культуры и спорта. Очень важная деятельность. Как спроектировать свою деятельность, как спроектировать свой процесс. Мы научим именно тебя, будущий наш магистрант. Технология построения многолетней спортивной тренировки. Этот предмет касается тренерской деятельности. Если вы хотите стать хорошим тренером в детской спортивной школе, мы научим, как правильно работать именно с детьми в детской юношеской спортивной школе. Технологии оздоровительной физической культуры и фитнес-технологии. Фитнес-индустрия – это сейчас самая востребованная деятельность. Все хотят быть здоровыми, все хотят быть стройными, красивыми. И поэтому в фитнес ходит достаточно большое количество детей. Мы научим, как правильно работать фитнес-инструктором. Шестое – технологии адаптивной физической культуры. Сейчас ни одна школа, ни одна организация практически не может вести работу без адаптивной физической культуры. Везде есть дети, люди, которые имеют различные заболевания, и как правильно с ними работать, учим именно мы. Это адаптивная физическая культура.
Далее, образовательные формы. Какие у нас имеются образовательные формы? Это перенимается опыт от специалистов на мастер-классах и интенсивных. Достаточно высокие и крупные специалисты работают в магистерской программе. Это доктора наук, профессора, заслуженные тренера России. Изучаете теорию на занятиях очно или дистанционно на образовательных платформах. Закрепляете навыки на реальных кейсах от преподавателей-практиков. Дорожная карта. Дорожная карта по заочному обучению носит 5-семестровый характер. В первом семестре что получается? Получаете базовые знания, дисциплины, обеспечивающие формирование универсальных компетенций, то есть владение разными направлениями, технологии управления, педагогика, дидактика, физическая культура, спорта. Второй семестр дисциплины и практики научно-исследовательская работа, обеспечивающая формирование общепрофессиональных компетенций, где вы начинаете уже думать, как правильно работать, что нужно делать, какая дозировка, какая нагрузка должна быть. В третьем-четвертом семестре дисциплины, модули, обеспечивающие формирование уже непосредственно профессиональных ваших компетенций. Какой должен быть педагог в области физической культуры, какой должен быть тренер в детской спортивной школе. И в пятом семестре вы подходите с общими знаниями и готовитесь к государственной итоговой аттестации. Готовится магистерская диссертация, непосредственно она уже близка к практически кандидатской диссертации. Вы знаете, как владеть методами исследования, как правильно изучить тренировочный характер и, естественно, уже с непосредственными результатами вы даете и пишется и защищается магистерская диссертация. Карьера и возможности. После того, как вы завершите свое обучение, куда вы можете идти работать, кем можете стать. Первое – это квалифицированные специалисты в системе образования и в области оздоровительной, адаптивной физической культуры и спорта. Второе – руководители в общеобразовательных учреждениях и спортивных школах. И третье – управление в органах физической культуры и спорта на уровне субъектов Российской Федерации в городских и районных комитетах по физической культуре. Вы можете спокойно стать председателем городского спорткомитета, республиканского спорткомитета, стать председателем, не только председателями, но и директорами в школах общеобразовательных, в детских спортивных школах. То есть это достаточно высокий характер, вы уже становитесь управленцами. Где, допустим, где могу работать? Вы можете себе задать вопрос. Это физическая культура, спорт, включая детско-юношескую спортивную школу, массовый спорт, спорт высших достижений, профессиональный спорт. Спортивно-оздоровительный туризм, двигательная рекреация и реабилитация, деятельность по оздоровлению населения средствами физической культуры и спорта. Сейчас востребованы везде становятся. Причем надо сказать, что сейчас выпускник, магистрант должен уметь владеть не только организационными способностями, но создавать, допустим, в школах сейчас нужно спортивный клуб. Вот наши студенты знают, как создать спортивный клуб и знают, как правильно организовать его работу. Поступление на программу. Необходимо высшее образование, это бакалавриат или специалитет. Необходимые документы, которые вы приносите в приемную комиссию, это паспорт, СНИЛС и документы об образовании. Какие сроки? Естественно, для бюджетной формы обучения. Это 20-6 августа прием документов происходит. С 7 по 17 августа проведение экзаменов, непосредственно приемная комиссия работает с вами. 18 августа это конкурсные списки вывешиваются, и вы узнаете о том, что поступили на бюджет, либо на коммерцию. 21 августа прием согласия на зачисление. То есть каждый студент должен подписать свое согласие, то, что он согласен учиться на бюджете. И 23 августа издание приказа о зачислении. Вы понимаете, что вышел официальный приказ и уже рассказываете своим родственникам, родителям. Какие же контакты вы должны знать, если что-то не поняли? Это наш сайт bspu.ru, раздел «Абитуриенты», подраздел «Магистратура», подраздел «Целевое обучение». Ну и телефон написан на слайде 8 347 287 99 99. Будущий наш студент, мы ждем тебя, мы сами волнуемся и хотим, чтобы ты к нам поступил. Удачи при поступлении. Спасибо.